Та найкраще вітання від програми Твоє життя смирення, каяття у гріхах та покора Богу ось основні теми, які присутні у проповідях Ісуса Христа та в Піснях апостолів. Такого стану можна досягнути лише тоді, коли ми позбудемося гордині, як наслідок на нас зійде Божа благодать. Сьогодні разом із проповідником, теологом Анатолієм Ілічем Поголком ми максимально наблизимося до цієї теми так, щоб слова Святої Біблії заговорили Божим голосом у наших серцях. Вітаємо вас, Анатолій Лічу. Привітаю вас. Скажіть, будь ласка, як довіра Богу залежить від величини нашого смирення перед ним? О, це хороша тема. Я скажу, смирення – це не популярна тема, але дуже нужна тема для тих, хто дійсно в своїй житті щось хоче мати. Як би ви могли описати акт смиріння? Що треба в собі, як то кажуть, впокорити Богу так, щоб це смирення проявилося в реальному житті? Ну, це не легкий путь. Смирення – це не легкий путь. Чтобы оно проявилось в жизни человека, во-первых, надо понять, зачем тебе это смирение, что посредством смирения человек может получить или получать. И когда человек начинает понимать, что такое смирение, и пытаться взять его для себя, он понимает что это нелегко. Тут проявляется гордость, тут проявляется свое «я», тут проявляется тщеславие. Это первые антиподы смирения, и человек понимает, что это нужно бороться, бороться с собой. А с собой всегда бороться тяжело. Если Бог чекає этого от человека, радует, чтобы она имела смирение, для чего оно ей в жизни? Если говорить о Боге, Бог не имеет дела с гордым человеком. Бог не имеет дела с гордостью. Ну, я думаю, если взять просто даже человеческий фактор, я думаю, и вы согласитесь с тем, что с гордым человеком тяжело иметь диалог, да? Обычно, когда приходишь к человеку, который сильно гордый, который сильно высокого мнения о себе, и начинаешь беседовать, начинаешь говорить, начинаешь общаться, видишь, что вот такой человек не дает не дает то, чтобы приблизиться к нему в своем разговоре. О, он смотрит с высока и это неприятно. Співпраця не выходит? Э, да, там э, очень трудно найти какой-то контакт или найти точки соприкосновения, потому, -то, потому что такой человек, он считает, что он прав. Э, это библейское понятие или библейское высказывание, что Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Такой с наследком будет самая благодать. Буде благодання від Бога, не від чоловіка, не какого-то там об'єкту від Бога, благодіяння. Ну, це тільки смірний чоловік. Воно буде компенсувати ось ці всі е, якості, які ми виробляємо в процесі смирення. Тобто, наслідок виправдовує наші всі очікування. Е, ну, якщо взять е, приміри своєї життя, то я е, можу сказати, що очень. если ты понимаешь, что за этим стоит Бог, у тебя есть цель. Ты хочешь получать благословение от Бога. Но ты понимаешь, что в твоем сердце есть гордость, ты понимаешь, что в твоем сердце есть тщеславие, и ты понимаешь, что с тобой Бог не имеет дела, и ты начинаешь вот этот путь к смирению. Ты начинаешь смирять себя. Смирять себя тяжело, кого-то легче. Да. И когда ты начинаешь этот путь к смирению, оказывается, это тебя болит. Тебе надо промолчать, ты сказал, ты понимаешь, что ты неправильно сделал. Тебе надо смириться, а ты показал свое «я». Ты начинаешь понимать, что ты неправильно поступил и так далее. И вот этот путь смирения, он нелегкий. Чи можем мы взять, как зразок, идеал смиренной людини Иисуса Христа, как наивысший приклад? Когда я прочитал в Библии, что Иисус Христос смирил себя, и был послушным. Я задумался над этим местом. Оказывается, просто достаточно того, чтобы начать себя смирять. Это сделал Иисус Христос. И для меня это в какой-то момент было таким откровением. И я понял, что Бог хочет, чтобы человек сам себя смирял, чтобы человек сам к этому шел. Бог е, везде в Слові Божьі е, описує і е, наставляє, или вразумляет человека, щоб він смирився, і тільки після того Бог, Бог буде в його житті. Анатолій лічу, як ви думаєте, смирення в нас є, але постійно хтось його викрадає чи навпаки, ми його не маємо і треба набувати цієї якості, працювати над собою? Е, ну я думаю, його немає. Я люди нарождаются, они... Я думаю, что нет. Я думаю, что э, если взять жизнь человека, то мы видим, что смирение всегда надо приобретать. Ну, может быть, люди э, рождаются, может быть, из тысячи один, и то я э, с трудом это могу поверить, что человек смиренный, уже родился, ему не надо бороться с собой, не надо бороться со своим я. Ну, давайте просто подумаем о начале жизни каждого человека. Вот родился ребенок. Он родился смиренным, он родился любвеобильным, он родился таким заботящимся, заботящимся о всех, о матери, о отце, о братиках. Он рождается каким? Эгоистом, да? И начиная с первых дней жизни, родители стараются ему привить что? Доброе. Старается привить любовь, старается привить то, что послушание, покорность, смирение э, к родителям и окружающим. Э, это признак того, что первые люди согрешили. Первые люди согрешили, и они потеряли вот, это, вот этот образ Божий. Вот это смирение, которое было тогда закладано Богом? Да. А тепер після гріхопадіння, коли народжується людина, вона вже без смирення, це процес виховання. Да, так, якщо э, ми так смотримо слово Боже, воно так і є. Що чоловік, коли загрішив, э, став раждатися, тобто покоління стали рождатися в гріхі. Чи є приклад несмиренного серця в Біблії, такий, що ми знаємо, що це є джерело того, що сіє і в людях ось цю непокору? Но я думаю, что есть. Я думаю, что есть очень много примеров. Вообще Библия полна примеров. И негативных, и позитивных. И если взять примеры из Библии, где люди смирялись, мы видим, насколько их жизнь она была благословенной. Есть примеры того, когда люди не смирялись, и Бог отвергал этих людей. Ну, можно перечислять очень много людей, которые действительно не смирились перед волей Божьей можно говорить о Сауле, о царе Сауле, можно говорить о Самсоне. И таких примеров есть много. И последствия этих людей тяжелые. Да? Если говорить о примере смирения, мы видим, когда люди смирялись своими обстоятельствами, если взять это Иосифа, если взять даже Иисуса Христа, написано «Научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, Христос призывает своих последователей научиться от Него. И мы учимся от Него. Якщо Ісус Христос приклад смиріння, то, мабуть, диявол це приклад гордощів і тої негативної поведінки, яка призводить людину до бунту, до протистояння Богу, до тих всіх негативних рис, які не дозволяють Богу вступити в ту співпрацю, про яку ви говорили. Діявол старається будь-якому чоловіку, що він щось. то. Кто-то, так? Іли кто-то, да. Или кто да що этот человек, он щось значить. Вы даже возьмите любого-любого человека с любого сословия. Даже если этот человек ничего не имеет, заденьте его. Мы чувствуем, что в человеке есть гордость. Да? И сатана старается дать людям это самомнение. Сейчас такое идет веяние. Да? Ты полюби себя. Ты понимай только себя. Вот, ты есть что-то, да? И мы видим, что люди так и считают. Ну, власне, це і закладено в психологічну практику як е, поради психолога, тобто прийми себе, полюби себе, зрозумій себе. В в этом и беда. Mm. Mm. <головіка> Когда человек полюбил себя, он не видит окружающих. Когда человек е, сам возвысился себе в глазах других, е, у него нет е, и признаки смирения. І Бог нічого не може иметь мати з цим чоловіком. Чоловік розуміє, так как он розуміє, так он мыслит, так как він поступает, це правильно. І це проблема. Можливо, полюби себе в рамках як ти, творіння Божа, як дитина Божа, яку і любить Бог, але ті якості, як то кажуть, в характері негативні моменти треба поправити. Ну так. Да. Якщо взяти заповідь Возлюби ближнього, як самого себе, значить чоловік. любит себя, он в себя значит, одевает, он питается, он смотрит за собой, это нормально. Но когда это превращается в эгоизм, а когда ты не замечаешь других, а только ты и ты на престол своего сердца воздвиг свое я, но это уже другая ситуация. От ви сказали, що смиренним бути добре, назвіть якісь преференції цього смирення. Чому цей стан кращий, ніж той, коли ти панує в тобі гордощі? Пануть? Ну, якщо взяти отношення чоловіка з Богом, якщо ми просто беремо отношення з з Богом. Давайте подивимось на слово Божє, якщо взяти просто. Открыть Библию и прочитать любое дело, которое Бог хочет делать с человеком, Он хочет видеть в человеке смирение. Вот есть такое место, написано в Библии вот, за людей, за э, Божий народ. И там написаны такие слова, и Бог начинает. И смирится народ мой. То есть начало, э, начало речи Бога говорит, то есть это как условие, и вот и смирится народ мой. И дальше написано, которые именуются именем моим, и будут молиться, и взыщут лица моего, и обратятся, обратятся от худых путей своих. И вот тогда Бог говорит, то я услышу с неба и прощу грехи их, и исцелю землю их. То есть, если человек смирится, и это первое условие, я уже не, говорю, не хочу говорить это дальше, и, то есть условие смириться, вот тогда только Бог начинает действовать в человеке. Это уже э, приходит вот эта благодать или благое даяние от Бога, да? Смиренным дает благодать. О, и это, если мы читаем Библию на протяжении э, всей Библии, вот эта э, тема, вот красной нитью проходит от начала до конца. І вона корисна для життя окремої людини і цілого народу цілої нації, коли Бог обіцяє зцілити землю в плані того, що зникне якась. Корупційна схема, чи якісь такі військові стани і так далі, в цьому ну, які взаємо зв'язок. От це місце писання і це слово воно підходить і в наше время, к нашому народу, Україні, і Бог хоче, мабуть, щоб ми підійшли в смиренні к Богу, і щоб ми дійсно довірилися Богу. І Бог хоче, дійсно, нашій країні дати свою благодать. Але ми повинні виконати ці умови Божі. Человеку смириться с когда ты не усвідомлюєш, что происходит, и чому так сталося, как сталося, и что тебя вообще взагалі хоче хочет Бог. Ну, вообще э, смирение это бывает часто, когда человек проявляет смирение на те или иные обстоятельства, которые он не понимает, это нормально. Потому что когда человек вот мы говорили, начинали нашу наш разговор о доверии, да, и когда человек доверяет Богу он знает, что Бог контролирует его жизнь, и ему надо смиряться в тех обстоятельствах, которые приходят в его жизнь. Он доверяет свою жизнь Богу, и что бы ни происходило в жизни, он смиряется, потому что знает, что Бог так хочет и будет давать свою благодать в его жизнь. Скажіть, будь ласка, що може бути ось цим кодексом смиріння? От, наприклад, людина зрозуміла ці слова, ці добрі поради, вирішила виховувати в собі смиріння і думає, з чого ж розпочати, де побачити ті моменти, в яких мені треба смирятися? На що їй звернути увагу? Ну, Перше, на що чоловік має звернути увагу, це на свою обічивість. Если человек чувствует, что он обижается часто, и это присуще в его жизни, в его характере, он должен понимать, что это не смирение. И когда мы читаем Слово Божье, написано, что «вникай в себя и в Слово Божье». И когда человек начинает понимать, ага, почему я обижаюсь, я обижаюсь на каждый вроде для него кажущийся неправильное слово, неправильный поступок, и это первый, э, говорят, что э, обида это укол гордости. А если ты чувствуешь, что ты обидчив, значит ты гордый, значит тебе э, надо стремиться к смирению. Первое, что человек должен вот это искоренять, просить у Бога силы. Конечно, человеку самому смириться невозможно. Человек должен просить Господи, помоги мне в этом. Если ты хочешь, чтобы я научился от тебя, дай мне силы смириться. Да? И вот первые шаги такие. И человек э, вот чувствует, что вот подходит обида, и он должен сказать, нет, обижаться не буду, я должен смириться, потому что так хочет Бог. И после этого я буду получать благое даяние от Бога. И вот, вот начало вот этого, если человек просит помощи, Це увінчується успіхом. Невже в людини не закрадеться така думка, що мені це смирення буде заважати жити, а я якось хочу по-іншому? Як довести, що це гарний стан для душі для тебе особисто? Якщо чоловік хоче жити без Бога, то дьявол йому пропонує такі життєві ситуації, що ти все, що ти рішаєш все? что ты есть центр вселенной значит, и так далее но если человек решил действительно свою жизнь доверить Богу и он хочет чтобы Бог управлял его жизнью без смирения это невозможно то есть оно не популярно оно не модно оно сейчас не практикуется многими людьми но опять же Я хочу, щоб Бог був учасником моєї жизни, то я без этого не могу. Христа теж якісь верстви населення висміювали і не вважали за авторитет, а інші навпаки приймали як Бога і царя? Це вже, мабуть, дивлячись, які цінності в тебе, які життєві цілі, і в чому сенс твого життя тоді ти можеш і хочеш себе смирити. Запитання наступного характеру: які негативні наслідки антисмиріння чи тих самих гордощів? Ну, первое, ты, если мы говорим Бог гордым противиться, да, это библейское понятие. Ну, я не думаю, что кто-то хочет иметь врагом себе Бога. Правда, мы хотим, чтобы Бог был нашим другом, помощником, другом. да, нашим помощником, нашим спасителем. То есть мы хотим от Бога иметь благословение, помощь, поддержку. Тобто ми самі ставимо Бога в позицію нашого противника Нашого врага. Не Но... Бог сам уходить, а людина його відсуває. Так, да, чоловік своєю гордістю не дає Богу вмішуватися в житті, благословляючи його. Тобто, чоловік стає противником Богу. Сам собі Бог. Да. И вот тогда вот эта проблема возникает, что человек вроде и хочет, чтобы Бог был для него благословением, но в то же время своей позицией, своим, своей гордостью, своим «я» не дает Богу, значит, благословлять, давать вот это благое даяние. А Бог хочет, как-то говорят, Бога, ну, такое негадное слово, подтасовать в свои планы, в свои справы, искать, вот там-то и там-то там мне Бог помог, и там, и там Бог да. помог. Или Але... хочет сказать, Господи, ты делай то, что я хочу. Не то, что ты хочешь, а то, что я хочу. Вот так говорит гордый человек. И Когда Бог иногда бывает, вмешивается в жизнь человека и <как> старается, чтобы его воля, Як це проявилось в житті чоловіка. Е, Чоловік говорить, Господи, я не так хочу. Я хочу, щоб так, як я хочу, так це Ну, Ми розуміємо, що так Бог не може робити. Коли ти дозволиш Богу все-таки працювати над тобою і виховувати ось це смирення, яким чином Він буде це робити? У вас були якісь практичні такі навики вже? Да, е, так. Це не легко. Я еще раз повторюсь, это нелегко. Когда я говорю, что я это понял, я понял, что очень тяжело бороться с собой, с кем-то легче, с собой очень тяжело бороться. И когда, но когда человек ставит за цель, Бог всегда выходит навстречу, помогает и человек добивается своей цели. Я знаю, что Бог мне помог это, да, помог перебороть себя, перебороть свое Я, проглотить свою гордость. Я так и не подавился, я проглотил. То есть Бог дает силы человеку смириться, если человек, человек в этом нуждается и просит об этом Бога. И таких ситуаций практичных для застосування смирения можно подумать, что будет ставать все больше и больше? Ну, первые ситуации, которые, в которых Бог начинает помогать, это Бог начинает э, так действовать в жизни человека, что его вдруг начинает все унижать. Вот такой, кажется, парадокс, да? Вот начинает унижать. И Бог учит и показывает: вот в этом ты должен смириться, промолчать. В этом ты э, должен э, согласиться с, э, с кем-то. Э, в этом месте ты не должен настаивать свое я или свою точку зрения, которую ты считаешь правильной, да? И вот таким, такие моменты в жизни, они начинают учить. Ага, оказывается, что вот так хочет Бог, и вот, приходит, вот эти, приходят вот эти навыки смирения. Э, скажите, пожалуйста, если кто сегодня из наших глядачей хочет начать процесс смирения, первый круг? Захотеть. И понять, что в твоем сердце этого смирения нет. То есть это уже 50% дела. Когда человек Начинает понимать, что он не получает от Бога вот это благое даяние, и находит себя в том, что у него нет смирения или мало смирения, или у него есть э, много своего Я, или много своей, э, своего гордости, и он это понял, это уже 50% дела. Потом человек начинает просить Господи, помоги мне в этом. И когда человек обращается к Богу, и Бог видит, что это сердечное намерение, и вот это желание да, действительно смириться, довериться Богу, человек начинает ощущать, как Бог дает силы дает силы. И вот, когда ты делаешь вот эти первые шаги, они нелегкие, я сразу скажу, нелегкие, потому что э, присущая э, другая сила, э, вражья сила, где сатана сеет сомнения, где сатана подносит тебе мысли, э, а почему ты должен, а это несправедливо, а что ты должен промолчать, а почему ты должен э, смиряться, потому что с тобой несправедливо поступили или что-то сказали и так далее. И вот идет борьба. И в этой борьбе человек сам бессилен, если ему не поможет Бог. Но когда человек все-таки стал на эту дорогу, стал на этот путь, и он решил, нет, Господи, и я все-таки с Твоей помощью достигну этого, Ты мне помоги, потому что я хочу иметь дело с Тобой, потому что я хочу получать благодать от Тебя, я скажу, это увенчается успехом. И уже на завершение нашей передачи, благодарим за Ваши ответы. Как это жить в благодати? так, чтобы захотелось цього стану, как наследок смиренного сердца? Ну, я скажу, это надо попробовать рассказать. Можно, но это тяжело понять. Да? Я думаю, что одно слово, благое даяние от Бога не несет в себе негатива. Оно несет радость, оно несет счастье, оно несет Жизнь в мире, в покое, в благословении Божьем. И оно стоит того. Оно стоит. То есть Бог, когда человек ходит в смирение, Он разрешает многие вопросы. Или это семейного характера, или это вопросы жизни или судьбы потому что Бог, когда смотрит на смиренного человека, он хочет помочь ему, потому что в Библии так написано, а вот на кого я презрю, и на кого, на смиренного. И Бог, я думаю, он так, когда обозревает землю и смотрит на людей, и вот он ищет, о, вот этот человек смиренный, его надо благословить ему надо дать свое даяние. Ага, вот еще то, да. И Бог настолько ценит смирением человека, что он, что это смирение, оно не остается незамеченным. Да, мне хотелось бы пожелать всем людям, которые нас смотрят, начать свою жизнь по-новому, начиная смиряться пред Богом, начиная получать вот эти благие даяния от Бога. И я хочу вам просто так сказать от чистого сердца, вам надо это захотеть, и у вас получится, Бог вам поможет, да благословит вас Господь.